При разумном подходе микрозаймы могут помочь решить финансовую проблему. Если вам нужна небольшая сумма на короткий срок, вы можете обратиться в микрофинансовую организацию. Это удобно также, например, в таких регионах, как наш. У нас большая территория, далеко не в каждом населенном пункте есть отделение банка. И здесь на помощь может прийти микрофинансовая организация. Но, конечно, прежде чем заключать договор, тщательно все просчитайте, оцените свои возможности по возврату долга, а еще проверьте на сайте Банка России, состоит ли выбранная вами компания в государственном реестре микрофинансовых организаций. Если вы хотите получить микрозаем онлайн, обратите внимание на наличие маркировки. Интернет-сайты легальных МФО отмечены в поисковых системах Яндекс и Mail.ru галочкой на синем кружочке. Сайт организации, сведения о котором внесены в Государственный реестр микрофинансовых организаций. Но есть мнение, что микрофинансовые организации затягивают людей в долговую кабалу. Например, взял человек в долг 20 тысяч рублей, не смог вернуть вовремя, а долг вместе с пенями и штрафами вырос уже до 100 тысяч или больше. Что же делать в таких случаях? В новом выпуске передачи про деньги мы говорим об этом. В нашей студии постоянный гость передачи, управляющий отделением Банка России по Республике Саха-Якутия Антон Анатольевич Коноплев. И сегодня мы с вами узнаем все о микрофинансовых организациях и взаимодействии с ними. Антон Анатольевич, здравствуйте. Здравствуйте. Ну и давайте начнем, наверное, с небольшого такого вопроса, но самого наболевшего. Почему небольшая сумма займа в микрофинансовой организации может увеличиться в несколько раз? Законно ли это и на что надо обращать внимание тем, кто часто берет микрозаймы? Ну, почему она может увеличиться? Только, наверное, по одной причине. Потому что человек берет несколько микрозаймов. Да? Сами по себе микрозаймы – это хорошая положительная история. Она помогает людям решить свои небольшие проблемы, если эти займы берутся, наверное, на небольшой срок. Да? А в условиях нашей республики это, наверное, особенно полезно, когда присутствие кредитных организаций есть далеко не во всех населенных пунктах. Ну вот в этом случае, наверное, важно помнить два правила. Да? Первое правило – это внимательно читать договор, чтобы точно знать, какие условия в договоре включены в договор, с какими условиями, с какими требованиями вы согласились, поставив там галочки в нужных местах. И второе условие – это убедиться, что та микрофинансовая организация, с которой вы хотите заключить договор, она включена в Государственный реестр микрофинансовых организаций, который ведет Банк России, и является действующей. Это при онлайн-обращении вам такую помощь может оказать наши поисковые системы Яндекс и Mail.ru, которые уже в поисковой строке напротив имени сайта ставят соответствующий значок, да, зеленую галочку там на синем кружке, да, что эта организация включена в реестр. Такой договор есть у Банка России с этими поисковыми системами, и они пользуются нашим реестром. То есть это такой, получается, отличительный знак, да? Да, такой вот символ, да, его сразу на него обращаешь внимание, когда попадаешь на сайт микрофинансовой организации. И получается, а если вдруг человек увидит микрофинансовую организацию и этого значка нет? В этом случае, ну, конечно, лучше убедиться, зайти на сайт Банка России, убедиться в реестре самому, но вероятнее всего микрофинансовая организация действует вне правового поля. Такие случаи бывают, когда Банк России прекращает действие лицензии для микрофинансовой организации, а она продолжает функционировать. Мы с этим боремся, но, к сожалению, вот такая практика тоже существует. Поэтому надо быть очень внимательным, чтобы не попасть на сайт, ну, например, так называемых черных кредиторов. Антон Анатольевич, вот вы очень правильно отметили, что нужно внимательно читать условия договора, но ведь заемщики обращают внимание часто на размер процентной ставки в 1% или 0,8%, но в день. И не обращают внимания на вот словосочетание «в день», а просто вот их привлекают вот эти цифры 1% и 0,8%. Что с этим делать? Да, действительно, микрофинансовым организациям у них есть такая возможность устанавливать ежедневную процентную ставку на заем.
и на это надо обращать внимание. Раньше она была какое-то время назад 3% в день, да, но потом в результате деятельности Банка России эта процентная ставка была снижена до 0,8. В некоторых случаях, я думаю, она может быть и еще меньше. Вот, все зависит от заемщика и условий вот того займа, который он берет. Да, действительно, надо смотреть, надо считать и надо оценивать свою возможность вернуть этот заем. Одновременно с этим действует еще второе ограничение для микрофинансовой организации, которое защищает, опять же, вот гражданина от большой суммы задолженности. Да, от чрезмерной задолженности. Это максимальный размер, который может быть начислен на тот заем, который он взял. Эта сумма ограничена в 130%. И если вот посчитать, ну, для примера, если человек сделал займ там, в 20 тысяч, да, то 130% максимум, что придется отдать, это 46 тысяч рублей. Ну, это, в принципе, облегчает тогда кредитную нагрузку на заемщиков, которые допускают просрочку по таким займам. Да, да, это как раз направлено на защиту вот гражданина, но, к сожалению, на рынке появляются практики, когда гражданин не может выплатить вот взятый займ, и ему предлагается взять новый займ, погасить старый, включая вот эту, значит, задолженность, и снова начинать его погашать. Но это не очень хорошая практика, мы считаем, значит, такая не очень добросовестная, потому что в этом случае у гражданина сумма займа увеличивается как вот тело основного займа, плюс вот эти проценты, которые он уже как снежный не своевременно, да, то есть появляется такая кредитная спираль, да, в которой человек погружается в все большую и большую зависимость. А как можно решить эту проблему, вот чтобы человека не вдавило в этот снежный ком, и чтобы потом его не раздавило вот этой непосильной кредитной нагрузкой? Ну, во-первых, самое, наверное, главное правило — это трезво оценивать свои возможности, да, не вестись на какие-то там, может быть, какие-то сладкие обещания, что это легко, что это просто. Любой займ — это всегда, значит, ответственность и обязательства. Второе, наверное, это вот читать договор, условия договора, да, сколько, когда, в какие условия, чтобы вот соблюдать правила того договора, который подписал, в какую дату нужно погасить займ, чтобы не включились вот эти штрафы и так далее. Ну и третье — это вот та планка, которую закон устанавливает на сегодня для гражданина. Банк России работает в этой области и в дальнейшем старается защитить все-таки гражданина от чрезмерной долговой нагрузки. Он обязывает микрофинансовые организации считать эту долговую нагрузку. И если она уже превышает 50%, предельная долговая нагрузка, то микрофинансовая организация должна в обязательном порядке известить гражданина, значит, рассказать ему о рисках, которые за этим следуют. Ну и со своей стороны мы ограничиваем уже, ну это уже макропруденциальные нормы, мы ограничиваем возможность микрофинансовой организации в выдаче займов вот таким гражданам, да, у которых. На сегодняшний день в Государственной Думе рассмотрен в первом чтении закон, который ну первое, который, значит, учитывает количество кредитов с высокой процентной нагрузкой, да, больше 100%, у которых кредит. И второй момент — это когда устанавливается период охлаждения между погашением первого кредита и получением второго кредита. Это очень удобно. Это очень удобно, и он как раз исключает вот эту практику, когда ты берешь кредит, гасишь предыдущий и остаешься, так сказать, с большим займом вот на руках. И получается, что Банк России все-таки идет навстречу потенциальным заемщикам, потому что еще несколько лет назад, может лет 5 назад, когда я проходила программу обучения по финансовому консультированию, мы говорили о долговой нагрузке в 30%. Сейчас вы ее увеличили до 50%, от 50% от дохода, да, получается. Все равно вы стараетесь же идти навстречу заемщикам, чтобы все равно кредитные средства — это такое тоже своего рода при умелом обращении, это хороший инструмент для того, чтобы
не знаю, поддерживать свою жизнь в привычном ритме, правильно? Да, ну, разные ситуации возникают у заемщика, и вот возможность решить свои какие-то внезапно возникающие проблемы для гражданина очень, ну, важно, да, вот эта возможность сама, да, что вот он может это сделать. Мы со своей стороны, вот разрешая гражданину вот больший процент предельной долговой нагрузки, мы со своей стороны призываем его повышать уровень финансовой грамотности, для того, чтобы планировать свой бюджет, для того, чтобы осуществлять более дисциплинированно распоряжение своими денежными средствами. Это ну, можно сделать разными способами. Сейчас много на рынке и продуктов, и участников, и волонтеров, и всяких других. То есть вот на самом деле к управлению денежными средствами, которые ты зарабатываешь и потом тратишь, надо относиться очень ответственно. Поэтому мы призываем всех повышать уровень финансовой грамотности. И первое, с чего начинаем, это планирование своего бюджета. Ну, раз уж мы заговорили о рынке, тогда давайте поговорим о рынке микрофинансовых компаний на территории республики. Вот какие вот реклама компаний, которые предоставляют свои услуги в Якутии и различные виды займов, она висит чуть ли не на каждом столбе, вот на остановках их размещают и так далее. Вообще, сколько МФО работает в республике? И надо ли отличать вот микрофинансовую организацию, которая выдает займы или принимает во вклады, да, и ломбарды? Вот здесь вот тоже такой вопрос интересный. Ну, да, действительно, большое количество объявлений. Наш вот рынок вот нашей республики, такой заемный, наши граждане, он является такой интересным для вот микрофинансовых организаций. На территории республики зарегистрировано 5 микрофинансовых организаций. Всего 5, да. Из них, в том числе их, вот они располагаются точек, где можно получить как внутрирегиональных, так и внерегиональных, да, и таких точек 55 в республике. Но порядка 90% займов у нас осуществляется онлайне, и в том числе у иногородних. То есть мы сейчас при развитии сетей связи, мы не связаны территориально к какому-то вот близлежащему офису. Да? Мы можем зайти в интернет, найти микрофинансовую компанию, как определить, мы только что проговорили, что она зарегистрирована в реестре, да, и там оформить, собственно, заем. Поэтому вот территориальное присутствие сейчас уже становится не таким важным. Да? Хотя объявлений действительно очень много. Но здесь очень важно понимать, что объявления расклеивают в том числе и те, кто работает на рынке нелегально. Да? То есть нарушает закон. Да. Ну, то есть вот те самые черные кредиторы, которые могут выдать денежные средства. Но при этом защиту прав свою, да, вы можете осуществить только через правоохранительные органы. То есть Банк России как регулятор, как вот орган, осуществляющий контроль, надзор на финансовом рынке, он здесь бессилен, и здесь только вот правоохрана. Но он вот уже становится мошенником, если он без разрешительных документов продолжает вести уже незаконную деятельность. Да, деятельность на финансовом рынке подлежит лицензированию. Вот. Да? То есть она осуществляется исключительно с разрешения. Поэтому все участники финансового рынка имеют разрешение от Банка России. В том или ином реестре ведется учет. Ну, там кредитные организации, пенсионные фонды, страховые компании, там брокеры, микрофинансы и ломбарды, про которые вы упомянули. Да. Ну, ломбард все-таки это не микрофинансовая организация. Ломбард надо заложить вещь, заключить договор, да, и после этого получить денежные средства, после чего вернуть деньги и забрать свою вещь. Вот механизм работы ломбарда. Микрофинансовые компании тоже подразделяются на два типа. Одни могут привлекать вклады, другие не могут привлекать вклады. Ну и размер займа, который они выдают, он тоже разный. Микрокредитная компания может выдать займ до 500 тысяч рублей, а микрофинансовая может выдать займ до 1 миллиона рублей. Поэтому здесь вот тоже рынок достаточно разнообразный, и надо очень аккуратно и очень грамотно, спокойно. На самом деле надо просто спокойно. Вот. Это все поддается обычной житейской логике, и можно всегда посчитать и убытки, и доходы. Надо просто спокойно. Вообще финансы не терпят каких-то резких движений. Конечно. Я абсолютно с вами согласна, и вы абсолютно правы. И смотрите, вот вы сказали про предельные суммы, да, в 500 и 1 миллион. А вообще сколько якутяне берут
какие самые популярные суммы в микрозаймах у якутян? Ну, суммы небольшие, конечно, да. То есть вот как бы общая статистика, за полгода якутяне взяли около 4000 займов на сумму около 117 миллионов рублей, ну, что в среднем дает примерно чуть меньше 30 тысяч. То есть, ну, на самом деле, займ такой не очень большой. Наверное, отличается от кредитов, которые можно получить в кредитной организации. А как часто якутяне жалуются на МФО в Банк России? Есть ли такая статистика? Ну, я бы хотел начать вот как бы шире, да, что любой гражданин может пожаловаться в Банк России, обратиться, вернее, не обязательно пожаловаться, может написать заявление, обращение в Банк России на любого участника финансового рынка. Это можно сделать через нашу интернет-приемную, то есть прямо вот, как говорится, не вставая с дивана, можно написать обращение, сфотографировав, приложив какие-то документы. Что касается обращений граждан в области МФО, то за первые 6 месяцев их было у нас 99, 56 было в первом квартале, 43 во втором квартале. Ну, в основном граждане обращаются по вопросам, значит, начислений, вот, правомерности расчета взыскиваемых денежных средств, пересчета этих сумм, да, обращаются по достоверности сведений, указанных в кредитной истории, и также по вопросам кибермошенничества. Вот вернее, последний вопрос кибермошенничества почти четверть всех обращений составляет. Получается, что люди в основном сталкиваются с кибермошенничеством именно в этой сфере, да? Когда они пытаются найти, либо найти займы, либо оформить. Не обязательно. Скорее, люди попадают под влиянием кибермошенников, да, и обращаются в микрофинансовую организацию, где можно, ну, проще, чем в кредитной организации, оформить заем и получить деньги. И после этого сделать перевод. С октября этого года, с сентября этого года действует, значит, уже период охлаждения, когда, получив заем, гражданин не может его тут же перевести или каким-то образом использовать. До 50 тысяч это сумма без ограничений, от 50 до 200. А вот этот период охлаждения составляет 4 часа, ну, то есть уже есть возможность, так сказать, переждать, да. Свыше 200 тысяч 48 часов. Это мера направлена в первую очередь на то, чтобы человек, находящийся под влиянием, ну, что ли, пришел в себя и... Как-то сохранил деньги. Да, сохранил деньги и отменил свое решение о получении займа и перевода на какой-либо счет. Да, действительно, очень много случаев, когда люди страдают именно от оформленных кредитов, ну, мошенниками, да, и даже как при взломе мобильных гаджетов, там, телефонов, мошенники устанавливают какие-то программы, которые позволяют им зайти удаленно и воспользоваться тем, что получить доступ в мобильный банк и оформлять кредит за человека. Человек даже не знает, что он оформил займ какой-то. Вот, и действительно, вот эти меры, они помогают защитить деньги. Да, я бы здесь еще добавил, что вот взлом аккаунта, установка программного обеспечения или вот находясь под влиянием мошенников перевод денежных средств, это все все-таки, ну, как бы ответственность человека, да. То есть если мы плохо защищаем аккаунт, установили слабый пароль, не установили антивирус на телефон, значит, ну, мошенники могут это сделать. Если мы установили программное обеспечение с непонятного источника, недостоверного источника, да, ну, соответственно, там какие-то скрытые функции начинают работать. Ну, а перевод денег — это совсем человек находится под влиянием, да. И здесь уместно, наверное, вот напомнить нашим зрителям, что если к вам обращаются, если с вами пытаются заговорить, если стараются или пытаются узнать у вас какие-то сведения о ваших финансах, код из СМС-сообщения, надо прекращать разговор. Вот просто вот железное правило: прекращайте, разрывайте разговор. Это убережет и вас, и ваши деньги, и ваши нервы.
от каких-либо там потрясений. Да, действительно, и даже вот тот самозапрет, вроде казалось бы такая механическая уже, да, рекомендация, которая вот механизм же целый. Ты, то есть физически запрещаешь оформление кредита. И, кстати, я воспользовалась, но я пыталась снять самозапрет, и у меня ничего не получилось. Это нужно идти ногами в МФЦ, чтобы они взяли подтверждение, и только через МФЦ я могу снять вот именно самозапрет. Ну, это сделано как раз с целью, чтобы вот вас обезопасить от того, что вы находитесь под влиянием. Да? И это очень удобно, потому что вот человек действительно, если ему звонит мошенник, но у него установлен самозапрет, то в любом случае он будет взаимодействовать с госструктурой, да, и в МФЦ ему скажут. То есть он же будет там все равно с кем-то коммуницировать, кому-то рассказывать и, возможно, поделиться своей жизненной ситуацией. И ему помогут, его, возможно, проконсультируют, и он даже не станет этого делать, то что, ну, снимать самозапрет именно с госуслуг. И это очень удобно. Это одна из мер, которые Банк России тоже продвигал, и вот она вступила в силу, и сейчас доступна гражданам, они могут делать. Она первая дистанционно можно было поставить там, с 1 марта, а вот через госуслуги она начала работать с 1 сентября. То есть можно зайти на госуслуги и все оформить. Да, и это очень удобно. Уважаемые телезрители, пользуйтесь этими механизмами защиты. Всегда можно снять, всегда. Не полениться, сходить, сделать это в МФЦ, но защищать себя мы обязаны с вами сами, самостоятельно, и кроме нас это никто за нас не сделает. И такой еще вопрос. Вот какие дополнительные услуги МФО могут предлагать своим клиентам, и можно ли отказаться от них? Потому что вот тут мы часто слышим там, про страховки какие-то дополнительные, еще что-то там. Сейчас ведь таких услуг в перечне может быть множество. Да, микрофинансовые организации являются агентами других финансовых организаций и предлагают финансовые услуги. Иногда в нагрузку к займу, который они выдают, собственно, самостоятельно зарабатывая. Гражданин всегда может отказаться от получения такой услуги. Такая услуга не должна быть обязательной для получения займа. То есть это вот такое условие. В некоторых случаях она бывает полезна, да? Та же страховка. Да. Как жизнь, как говорится, сложится. Но в этом случае стоимость страховки должна быть включена в стоимость займа и отражена быть в договоре, и человек должен понимать, что он платит за страховку. Вот мы уже говорили, что человек должен самостоятельно проставлять галочки в тех пунктах, с которыми он согласен. Да. И вот это тоже, опять же, обращаемся, читать договор, собственноручно ставить вот эти галочки, после чего договор уже подписывать. Автоматическое проставление галочек запрещено, что на бумаге, что в электронном виде. Поэтому здесь гражданину надо очень внимательно читать и прежде чем согласиться, подписав, нажав там кнопку в электронном виде или подписав бумажный договор, он должен осознанно это сделать. И ознакомиться очень тщательно с условиями. Я всегда говорю, уважаемые телезрители, вы, наверное, помните, что в каждом выпуске я стараюсь говорить о том, что выбирайте финансовые продукты с выгодой для себя, чтобы вам потом эти продукты приносили только пользу, а не боль и дополнительную нагрузку к вашему семейному бюджету. И вот что же делать человеку, если вдруг он оказался в такой тяжелой жизненной ситуации, у него нет денег абсолютно платить по микрозайму? Мы уже говорили о том, что ему будет начисляться там, от 1%, до 1% в день, да? 0,8. А это почти 300% в год получается. Жизненные ситуации бывают разные, да, действительно это бывает. Первое, что нужно сделать, это обратиться в микрофинансовую организацию, с объяснением своей сложившейся ситуации. Как правило, микрофинансовая организация заинтересована в том, чтобы вы добросовестно свой займ вернули, может быть, в более долгий срок, так сказать, да, но тем не менее вы его вернули, потому что, вытрясать его из вас, да, или каким-то образом истребовать его от вас, это тоже дополнительные усилия. Поэтому первое, что нужно сделать, это обратиться
спросить, рассказать, изложить ситуацию, предложить реструктуризировать свой займ. Вот. Практика, когда вам дадут другой займ, чтобы вы могли погасить этот займ, ну вот мы об этом говорили, да. Да, мы об этом говорили. Это не очень хорошая практика. Это как раз вот первый шаг вот в эту долговую спираль, из которой выбраться, ну, очень трудно. Законодательство ограничивает, вообще говоря, истребования долга. Если вы не нашли понимания, ну, тогда нужно прикладывать усилия, чтобы вернуть этот займ, да, вот в лучший, наверное, тут я советы давать не буду, но, в общем, займ лучше погасить, если вы не нашли и не договорились. Я здесь хотел подчеркнуть, что законодательство ограничивает в том числе коллекторов, которые занимаются возвратом долгов, да, количеством звонков. Это вот 1 звонок в день, не более 2 звонков в неделю или 4 СМС-сообщения в неделю. Вот это тоже, и причем в строго отведенное время, вот это тоже закон ограничивает и стоит на страже вот, прав гражданина на спокойствие. И понятно, что мы рассматриваем сейчас добросовестного гражданина, который осознанно брал кредит и попал в тяжелую ситуацию, и добросовестно хочет его вернуть. Не рассматриваем тех людей, которые, наверное, там не очень добросовестно себя ведут. Вот, действительно, нужно быть очень... Все равно при любом оформлении любого кредита, будь то потребительский кредит в банке или микрозайм в МФО, да, в любом случае нужно подходить к этому моменту ответственно. Даже когда мы у своих родственников берем деньги в долг, все равно нужно подразумевать, что мы эти деньги обязаны вернуть, если мы их взяли в долг, правильно же? Все равно это нужно отмечать у себя где-то красным фломастером, не знаю, там, в своем личном финансовом плане. Да, в народе есть такая поговорка, да, берешь что чужое, отдаешь что свое. Да. Вот, поэтому, конечно, вот первым делом возврат долгов, ну, это, наверное, правильно, это по отношению к тем, у кого ты занял, это добросовестно, это ответственно, и это в том числе и в отношении микрофинансовых организаций. То есть, если взял, тебе помогли, ты решил свои проблемы, ну, надо вернуть. Будь добр, расплатись. Да, вернуть занятое. И смотрите, Антон Анатольевич, ведь у Банка России есть множество образовательных продуктов. Вот сейчас я знаю, что идет одна из таких очень интересных программ, и я уверена, что нашим телезрителям будет очень полезно узнать об этом. Да, Банк России постоянно находится в развитии своих образовательных программ, и у нас есть такие программы, как «Финансовый навигатор», как, значит, уроки финансовой грамотности, онлайн-уроки для, ну, для школьников, для студентов, для старшего населения. Вот. А сейчас идет финансовый зачет. И вот мы, вот общаясь с вашими зрителями, предлагаю им попробовать свои силы вот в финансовом зачете. Он тоже проходит в разных форматах. Есть базовый уровень, есть продвинутый, есть семейный. Можно всей семьей попробовать, да, насколько вы владеете вопросами. Там совершенно разные темы. И выдается, ну, такой сертификат. Да. Вот. Попробуйте и узнаете, насколько вы можете, насколько вы сильны, насколько вы ориентируетесь в мире финансов, да, именно бытовых финансов. Это не те финансисты, которые работают и профессионально как сказать, на рынке. Да. Ну, профессионально на рынке, да. Это действительно отдельная отрасль. Вот. Попробуйте вы, вот как гражданин сможете. Вот, я обращаюсь ко всем людям, значит, это интересно, это вопросы несложные, они ситуативные. Пожалуйста. Да, действительно, вам будет очень полезно, если вы перейдете сейчас по ссылке, которую мы разместили прям для вашего удобства на экране. И сканируйте QR-код, переходите по ссылке, проходите финансовый зачет, хотите сами лично, хотите в качестве эксперта даже выбрать какой-то супер не базовый уровень, да, а повышенный, вот, или же потренируйтесь всей семьей. И это интересно, это полезно, а самое главное, что это принесет впоследствии только пользу для вас. Спасибо большое, Антон Анатольевич, за интересный разговор, за такую, ну,
вы раскрыли сейчас на самом деле очень важные и актуальные вопросы, которые касаются чуть ли не каждого жителя республики, потому что уверена, что много есть среди наших телезрителей тех, кто пользуется услугами микрофинансовых организаций, оформляют микрозаймы. И та информация, которую вы сейчас рассказали, она действительно им поможет где-то, наверное, поправить свои знания, да, в области именно того, как управлять своей кредитной нагрузкой, как не попасть в долговую яму и как не стать жертвой черных кредиторов. И это очень важно. Спасибо вам большое. До новых встреч. Спасибо за приглашение. Вот еще несколько простых советов. Первый совет. Внимательно изучайте договор. Договор – это ключевой документ при оформлении микрозайма. В нем прописаны все условия, включая сумму, проценты, сроки и возможные дополнительные услуги. Если в документе указаны платные услуги, от которых можно отказаться, сделайте это до его подписания. Особое внимание обратите на ставку и итоговую сумму к возврату. Следующее условие, на которое нужно обратить внимание, это условие пролонгации займа, и если потребуется больше времени на погашение, и также оплата пени за просрочку. Тщательное изучение договора займет не более 10-15 минут, но может сэкономить вам значительную сумму денег. Не оформляйте слишком много займов. Оформление нового микрозайма для закрытия предыдущего – это очень опасная практика. Процентные ставки по микрозайму могут достигать 0,8 в день, и это больше 200% годовых, что значительно выше, чем у банковских кредитов. Если вы начнете покрывать старые долги новыми займами, сумма задолженности будет расти в геометрической прогрессии, а выбраться из такой ситуации станет крайне сложно. Если вы оформили микрозайм, чтобы не переплачивать при оформлении того же микрозайма, следуйте этим рекомендациям. Первое. Чем на более короткий срок берете деньги, тем меньше процентов вы заплатите. Запомните это основное правило. Разные МФО предлагают разные ставки и условия. Изучите несколько вариантов, чтобы выбрать самый выгодный. Некоторые МФО навязывают страховки или платные подписки. Откажитесь от них, если они не обязательны для вас. Удостоверьтесь, что у вас есть четкий план погашения, чтобы избежать просрочек и штрафов. Микрозаймы могут стать обдуманным шагом для решения финансовых задач, но только при условии ответственного подхода. Проверяйте легальность МФО, оценивайте возможности, изучайте договор и избегайте долговых ловушек. Следуя этим принципам, вы сможете использовать микрозаймы с максимальной выгодой для себя и минимальными рисками. Выбирайте только то, что выгодно для вас. Иногда спонтанные покупки, сделанные в рассрочку или по оплате частями, могут сыграть с вами плохую шутку. Поэтому старайтесь подходить к онлайн-покупкам разумно. И, конечно, повышайте свой уровень финансовой грамотности вместе с нами. С вами была Рита Якушева и передача про деньги. До новых встреч в эфире.